Вот она так храпит, товарищ. Вот это храп. Решила поспать. Сон в перерывах между схватками называется. Первый пытается уже там что-то искать сиську. Да, он и второй такой же, шустренький. Ну, два, конечно, таких одинаковых, прям равноценных. Поросеночка родилась. Такие видно, что они живчики. Не то, что Машкины были при рождении дрыщи. Ну, храпит пипец. Лампу повесила высоко, лишь бы свет был. Я считаю, что летом она и не нужна как обогрев, а как свет она нужна по-любому, потому что пусть видит, куда наступает она. Тут места мало. Вот это мы храпака даем. Так. Будем ждать следующего.